Да, меня зовут Светлана. В компании тоже с июня месяца, не так давно, но не так мало. Старший сын, 3 года как минимум мучился психогенным кашлем. То есть кашель, который не лечится ничем, и все не может ничем откашляться. Все это надоело, свекрови вот это пыталась она как-то его лечить, но ничего не получалось, пока я не дала ему альт и релакс. Он за 3 дня кашель уменьшился, и сейчас практически отсутствует релакс и альт. Все, говорю, 3 года не могли ничем унять, причем он постоянно этот кашель. А тут за 3 дня прошел. Спасибо, здоровья.